Всем привет! Добро пожаловать на канал Ламия. Сегодня у нас будет общий прогноз на тему, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Посмотрим, что нам расскажет наш проводник сегодня, кофейная гуща. Настраивайтесь на свой информационный поток, сконцентрируйтесь на себе, можете сделать вдох-выдох. Это поможет вам расслабиться, отпустить напряжение. Давайте посмотрим. Знаете, тут прорисовалось, как будто бы вы сейчас на дне. Почему-то или вы зациклились на чем-то, ушли где-то туда в прошлое, в себя так и не отпустили. Или это ваша энергия, как на 1% держитесь, да, как телефон бывает. 1% еле-еле, вот еще чуть-чуть, и понимаете, что вы сейчас отключитесь. Сильная нагрузка или вообще нету какой-то, вы знаете, жизненной энергии. Что-то вам нужно или поменять, выйти с этой рутинности, что-то поменять, да, потому что та среда, может быть, окружение, та работа, в которой вы сейчас находитесь, оно забирает у вас энергию, поэтому идет такая апатия. Так, ну настроение у нас тут рисуется веселое. Точнее, знаете, как половина лица очень веселая, половина лица грустная. Один глаз темный, другой глаз светлый, да, как будто бы одно в печали, другое в радости. Сейчас у вас наполовину. То ли играющее настроение, да, то есть зависит от погоды, может быть, от других людей, или же это какие-то, ну, как бы вы сами стараетесь держать себя на позитиве, хоть сейчас и не самый легкий период в вашей жизни, и в этом одним глазом видите, замечаете, но не соглашаетесь, все-таки вот этот посветлее глаз, ему хочется какого-то веселья, да, то есть вы можете сами себе создавать настроение, веселье, какой-то праздник. Так, зубки у нас рисует чашка. Как будто бы вы сжимаете зубы, да, вот, или что-то в себе держите, да, есть какое-то раздражение или ситуация, которая вам не нравится, но вы о ней не говорите, да, только терпите. Почему терпите, непонятно, да, потому что это, как, знаете, от боли сжимать зубы. Может, действительно у вас какие-то болевые ощущения в теле, так что вы пока что терпите это все, да, думаете, что пройдет. Зубы, но это может быть еще и зубная боль, да, если, например, какие-то есть вопросы здоровья. Есть человек в вашем окружении, который пытается вас раскачать на качельке, да, тут прорисовались, как будто бы кто-то вас в спину подталкивает для того, чтобы раскачать, вывести вас с равновесия. Может быть, ну, это как, знаете, какая-то ситуация или человек, который вас триггерит. То есть вы пытаетесь не обращать на это внимание, а забыть, проработать это все, но все равно эта ситуация никуда не ушла. Вы пытаетесь только поменять отношения, но пока что как-то не сильно получается у вас, да, потому что постоянно смотрите вот на провокатора, да, человека или ситуацию, и постоянно вот это у вас внутри поднимается огонь, возбуждение, да, все кипит. Много вопросов рисуются, есть или недопонимание сейчас, даже троечка прорисовалась, да, в течение 3 дней нужно будет решить вопрос, какой-то у вас важный вопрос, то ли вы что-то забыли сделать, может быть, кому-то перезвонить, да, или что-то отправить по работе, или, не знаю, какими-то вопросами вы прям крупными задаетесь. Решение придет вот в течение 3 дней. Чашечка, акцент чашечки вот на дне.
Куда-то вы в прошлое. Что вы там забыли в этом прошлом? Или это ваши эмоции из прошлого, которые возвращаются? Или ситуации, может быть, люди, которые возвращаются? Очень много сейчас прошлого в вашем настоящем. То ли это какая-то меланхолия, ностальгия ваша, да? То есть, что вы себе позволили немножко поскучать, повспоминать, поплакать. Ну, недолго вам Вселенная даст эту возможность. Смотрите, прям человек, голова человека прорисовалась. Глаз, рот, вот еще один глазик. И этот человек вам, не знаю, то есть какие-то два варианта предлагает. Или же второй какой-то вариант, выход может быть ситуации. Может быть, разговор с этим человеком откроет вам какие-то новые, как глаза, да, на новые ситуации. Какой-то важный разговор идет. Но у меня тут чашки мужчина рисуется. Такое мужское лицо, глаз. Мужчина достаточно мудрый. Может дать умный совет. Может даже прозорливый, да, хорошая интуиция. Потому что глаз — это еще когда обозначение глаза, да, когда человек может читать между строк, когда он может вам дать именно тот совет, ту подсказку, которая выведет вас на нужное решение. Так, в паре, в отношениях какие-то у вас сейчас, как-то вы отдалились друг от друга. Знаете, отдалились для того, чтобы посмотреть, кто с вами находится. Потому что, может быть, вы были так увлечены друг другом, что не замечали настоящего отношения к вам, да, или же не замечали вашего партнера. То есть сейчас как-то вы отодвинете от себя своего партнера и посмотрите на него другими глазами. Порадует он вас или расстроит, это уже другой вопрос. Но тут вы как будто бы, знаете, делаете какую-то паузу. Или может быть, это вынужденная пауза, да, может быть, нужно уехать в командировку или на время. И эта пауза пойдет вам на пользу. Также, смотрите, какой-то человек вмешивается в ваши отношения. Тут тоже так прорисовалось, что кто-то может стоять между вами и вашим партнером. И вот когда три человека в отношениях, это уже как беспорядок, да, то есть вы не слышите себя, вы не слышите партнера, уже получается путаница. Поэтому, скорее всего, нужно уединиться вам для того, чтобы принять правильное решение. Потому что тут чьи-то подсказки, знаете, каждый может вам подсказывать, исходя из своего личного опыта или же исходя из своих личных желаний, да, то есть на какой стороне этот человек, то есть он за вас или против, или какое решение он вам посоветует. Медведь прорисовался белый, как будто бы вы в зимней спячке сейчас. Ну, у нас тут прорисовалась, да, картинка, то, что у вас очень мало жизненной энергии. То ли у вас энергия такая, знаете, тяжелая, может быть, где-то хапанули негатива на себя. И это немножко вас закрыло, как будто бы на вас мешок сверху положили, и вы вот так вот без сил тащите его, тащили точнее, а сейчас уже просто даже и не можете двигаться, да, какая-то тяжесть. Это может быть и на сердце тяжесть, какое-то разочарование. Не знаю, чем вызвано, честно, в чашке тут каких-то плохих событий нет. Может быть, просто вот что-то задевает ваши чувства, где-то ваша нереализованность, да, вот как-то что-то вам внутри подсказывает, что что-то не так, но пока что наяву вы не видите, что бы вы могли поменять. Где та заноза, которую нужно вытащить, чтобы жизнь пошла легче. Да? Пока что вы только мучаетесь. Может быть, это как состояние, чтобы привлечь внимание кого-то. Да? То есть вы как-то
такое мучительное у вас состояние показано в чашке для того, чтобы кто-то на вас обратил внимание и помог. Такое тоже может быть, да. Может быть, ваш партнер отдалился от вас, и вы вот не знаете, как привлечь его. Еще у меня в чашке рисуется, смотрите, 30 число какое-то важное, значимое, да, то есть 30 числа у вас пойдут какие-то перемены. Или движение вообще. То есть до 30-го показано, вы как, знаете, как пробка где-то стоит и не дает вам двигаться ни туда, ни обратно. Вот вы зашли в эту середину и не можете сдвинуть ни вперед, ни назад. Потому что ну, события так сложились, что вам нужно подождать. И вы вот в этом ожидании, как в капкане себя чувствуете. В общем, ждем 30 числа, там должны события как-то более прорисоваться. И тут у нас птица прорисовалась, да, белая, что вы, может, взлетите, почувствуете себя белой птицей, что свободно, уверенно, да, и можете полететь туда, куда хотите. Может быть, это связано с перелетом каким-то, действительно, с дорогой, с поездкой. То есть вы ожидаете, когда вы полетите, когда вам будет разрешено уже сделать это. Так, на что еще нужно обратить свое внимание? Ну, тут какие-то сплетни за вашей спиной. Тут прям змей прорисовался, такой большой, прям даже клубок змеиный. Есть какой-то змеиный коллектив, который вас обсуждает. Или это конкретно человек, или это группа людей. В общем, за каждой чашкой кофе или чая они вспоминают ваше имя. Как будто бы, знаете, высмеивают. Ну, вот так вот. Благодарю вас за просмотр и до встречи в следующих видеопрогнозах.